Борис Заходер, вредный кот, петь здорово, здравствуй, Вова, как уроки не готовы. Понимаешь, вредный кот, заниматься не дает. Только было, сел за стол, слышу мяу, что пришел. Уходи, кричу коту, мне и так не моготу. Видишь, занят я наукой, так что брысь и мукой. Он тогда залез на стул, притворился, что уснул. Ну и ловко сделал вид совсем как будто спит. Но меня же не обманешь, ты спишь, сейчас ты встанешь. Ты умен, и я умен, раз его за хвост, он мне руки исцарапал, скатерть со стола стянул, все чернила пролил на пол, все тетрадки мне заляпал и в окошко улизнул. Я кота простить готов, я жалею их котов, но зачем же говорят, будто сам я виноват? Я сказал открыто маме, это просто клевета. Вы попробовали бы сами удержать за хвост кота.